Всем привет! Так, это видео у нас про то, как из кулера сделать датчик скорости ветра. Так, нас интересует вот сама механика тут. В принципе, у кулера она достаточно надежная. Вращается. Как известно, работают эти кулеры в компьютерах очень долго. Поэтому я решил взять за основу этот вращающийся механизм. В нем стоит электроника, но эта электроника, она тормозит при вращении, и получается некоторое затормаживание измерений. Поэтому от этой электроники будем избавляться. Выдергиваем вон там шпонку, снимаем. Ну, в принципе, поддевается легко отверткой. Вот сбоку тут поддеть. Так, не сфокусировался. Так, сейчас сфокусируемся. Так, вот эту шпонку поддеваем, снимаем. Как видно, там получается латунный скользящий подшипник. Есть, конечно, модели подороже и с подшипником даже роликовым, но этот вот со скользящим подшипником. Вот сняли. Дальше вытаскиваем сам вентилятор. На вентиляторе стоит магнит. Этот магнит с магнитопроводом создает вот этот тормозящий эффект. Сейчас попробую снять. Так. Вот магнит. Есть модели с датчиком Холла, но у меня без датчика Холла, поэтому буду это все дело снимать. Сейчас попробую снять. По идее, вот тут отвертка поддевается, и все это дело снимается. Сейчас 5 секунд. Так, вот получается здесь с этой стороны с этой стороны поддел, получается, в это отверстие, и электроника вывалилась. Так, у меня тут получается даже подшипник. Вот, есть подшипник, так что мне даже повезло. С этой стороны подшипник скольжения, с этой стороны подшипник. Ну, дальше просто закрываем обратно все дело. Вставляем вентилятор. Насаживаем эту шпоночку обратно. Также отверточкой. Сейчас, может, получится что-то даже. Сейчас одной рукой неудобно. Не получается. Все на паузе. Ну вот, получается, собрал. Теперь он даже не затормаживает, свободно вращается. Вот кулер. Нет вот этого магнитопровода. Всю электронику выдрал. Теперь кулер свободно вращается. Вот это нам и нужен. Так, здесь крышечка у нее. Открываем крышечку. Можно налить жидкой смазки. Но аккуратней. У меня вот не получилось аккуратно. Получается, надо. Немного здесь наклеечка не приклеивается, но ничего страшного, будет работать. Вот все. Теперь будем конструировать лопатки. Так, что нам понадобится? Нам понадобятся такие ватные палочки. У нас здесь 7 лопастей, поэтому для равномерного расположения я решил, ну, хотел вначале 3 сделать лопасти, но все-таки получается неравномерное распределение вращения, получается биение, и поэтому я решил на все лопасти приклеить по лопатке. Получается 7 лопаток.
Так, вот получается, с палочек содрал ватные наконечники. У меня вот такие вот палочки получились. Это 7 сантиметров. Сам кулер получается 8 сантиметров. И киндеры нам вот такие понадобятся. Вот, отрезаем вот этот киндер. И вторую половину тоже примерно так разрезаем. Получается из одного киндера 2 лопатки. Так, сейчас попробую на видео снять процесс. Так. Это отрезали. Немножко подправим. Так, и из этой чашечки делаем еще лопатку. Еще одна лопаточка. Немножко не по размеру ничего. Тоже 4 лопатки. Ну, и это то же самое. Отрезаем. Так, еще надо будет 7. Это у нас 6 лопаток. Вот сейчас найду что-нибудь еще. Такие вот чашечки будут вращаться. Так, продолжаем. Клеевым пистолетом для красоты. Так, ставим. Приклеиваем. Следующий. Ставим. Приклеиваем. Ставим. Приклеиваем. Так. Ставим, приклеиваем. Достаточно хорошо приклеивается, не отваливается. Ну, в принципе, тут механической нагрузки нет на них, держатся. С ребенком хорошо делать. Поделки для детей. Вот уже второй у меня собираю специально. Люди попросили показать, как это я делаю, как я сделал свой датчик. Вот получается
Вторая моя сборка. Сейчас подсохнет немножко. Так, дальше нам понадобится вот такая вот штука. С помощью нее будем фиксировать вот эти лопатки. Так, это не подсох. Так, фиксируем. Нужно нам положение, чтобы эти лопатки не касались краев и так, как это поставить? В таком вот положении ставим и тоже клеевым пистолетом все делом приклеиваем. Ждем. Так, вот я прилепил, получается, 5 лопаток. Во время приклейки можно немножко корректировать, пока вот застывает клей. Немножко корректируем лопатки, выставляем их как надо. Так, еще осталось 2 лопатки. Чтобы ваше время не терять, я поставлю на паузу. Так, смотрим, что у нас получилось. Когда клеим, смотрим внимательно, чтобы никуда там между лопастей не попадал клей. В принципе, вот получилась вот такая свободно вращающаяся штучка. Далее, что нам понадобится? Нам понадобится магнит. Вот примерно такой вот он. Длиной 2 сантиметра. Шириной сантиметр. Толщиной полсантиметра. Это дело будем приклеивать вот с этой стороны. Нужно будет клеить таким образом, чтобы было близко к стенке. Это я, наверное, снять в процессе не смогу, чтобы ничего не задевало. Так, можно, в принципе, проверить, как это все дело на ветру себя ведет. Сейчас я, наверное, выйду на улицу, посмотрю. Так вот, легкий ветерок, датчик вращается на легком ветерке. В принципе, нормально. Меня результат устраивает. Так, берем гиркон. Вот у меня такого вот образца. Гиркон. Магнит. Находим самое чувствительное положение. У магнита с гирконом вот такое самое чувствительное положение. Это получается на расстоянии, вот как видно, там сопротивление падает. Где-то от 2 сантиметров. То есть они должны друг другу перпендикулярно находиться. И вот в таком положении мы все это дело собираем. То есть гиркон будет немножко под наклоном вот так. То есть перпендикулярно магниту с той стороны. Так, все это на клей сажаем. Так, сейчас попробую показать. Сейчас паузу. Так, сейчас попробую на видео снять процесс приклеивания. Наносим сюда клей, прикладываем к лопасти.
Не получилось. Так, ладно. Повторно. Так. В принципе, приклеился. Вроде как надо. Так, пришлось мне переклеить, потому что магнит задевал. Так, вот он получается немножко с выносом сюда получился. Вот расстояние у него. Так, в принципе, достаточно надежно держится. Сейчас пробуем гиркон. Так, гиркон ставим перпендикулярно, то есть вот так. Таким вот образом. Так, сейчас подождем, пока подсохнет. Так, вот получилось, приклеил 3 магнита. Проверяем работу. Так. Ну, в принципе, датчик выдает сигнал. Так. Так, схема электрическая. В принципе, вот наш гиркон. Мы этот конец цепляем резистор 4,7 килоома. И подтягиваем к источнику питания. Вот это выход на контроллер. Это может быть Arduino, ESP или что угодно. Все, в принципе, считай, будет, запрограммируйте счетчик, он будет у вас считать импульсы, и вы их можете уже как хотите перерабатывать. Все, всем спасибо за внимание.